Уважаемые журналисты, уважаемый украинский народ, мы сегодня с вами и буквально вчера увидели, что правящая коалиция занимается исключительно удовлетворением своих политических амбиций. Но хотел бы обратить ваше внимание на ситуацию, которая происходит сегодня в Луганской области, на территории подконтрольной Украине. Что самое интересное, сегодня никто не обращает внимания из правительства из военно-гражданской администрации на ситуацию, сложившуюся в энергетическом секторе и, естественно, в инфраструктурных объемах и объектах по всей территории, подконтрольной территории Украины-Луганской области. Существует очень серьезная проблема, потому что Частинская ТЭС ⁇ это практически энергетический остров. И сегодня север Луганской области практически отключен от энергетической, единой энергетической системы Украины. Девять месяцев назад было принято постановление Кабинета министров, и сегодня на территории Луганской области существует один год, который сегодня страдает достаточно сильно после тех обстрелов, которые проходят на линии разграничения огня. Хотел бы обратить ваше внимание, что у Луганской области есть возможность введения еще дополнительных двух водов с территории Разграничение огня – это Углегорская ТЭС и, естественно, дополнительный вот еще Счастинская ТЭС. К сожалению, сегодня даже никто не занимается разминированием данной территории. Мы призываем, как оппозиционный блок, стороны, которые имеют возможность влияния на проведение минских соглашений, включить перечень вопросов для проведения ремонтных работ в энергетическом секторе. Иначе это грозит техногенной катастрофой на территории севера Луганской области. Точно так же это грозит катастрофой в экологическом плане, потому что предприятия такие как Заря, Азот, нефтеперерабатывающие предприятия НПЗ, КБК, Трубный завод, Завод Пролетарий. Предприятия угольной отрасли, Лисичанск уголь и Первомайск уголь, они носят техногенный и экологический характер. Естественно, это идет нагрузка прежде всего на территорию всей Луганской области. Поэтому мы призываем, чтобы правительство и непосредственно переговорщики контактной группы включили в данный перечень вопросов непосредственно для решения проблем. Иначе это грозит последствия экологической и техногенной катастрофы. Спасибо за внимание.